Хорошо, добрый вечер, добрый день. Я каждый раз поражаюсь, когда люди приходят, если честно. И сегодня я попытаюсь объяснить, почему я в восторге всегда от тех людей, которые приходят. Значит, то, о чем я буду рассказывать, я занимаюсь 25 лет. Занимаюсь этим профессионально. В каком смысле профессионально? То есть я посвятил этому всю свою жизнь изучению Писаний, ведической философии. Если вам интересно, могу немножко рассказать о себе, если интересно, да? Значит, я в 1958 году родился, в 1975 году окончил школу, поступил в университет, на механико-математический факультет, там увлекся музыкой, но закончил, потом поступил в аспирантуру, и пока уже был в аспирантуре, вовсю готовился к музыкальной карьере. Позже поступил в музыкальное училище, потом в институт в Гнесинах. То есть у меня два высших образования. Одно техническое, другое гуманитарное. Профессиональный музыкант. Потом до 1987 года работал как музыкант, гастролировал. Потом уехал отсюда. Смог получить возможность заниматься музыкой в Европе. И, можно так сказать, к 1988 году, к началу 1989-го, вот это удивительно, наверное, но у кого-то тоже может быть такая судьба. Все ваши желания реализовываются. Вот представьте ситуацию, когда все, что вы пожелали, все вы реализовали. Кроме одного. Нет счастья. То есть оказался очень интересный момент. Все, что я хотел, я реализовал. Я все получил, но медленно стал понимать, что что-то как-то... А счастье-то где? Началось с очень интересного случая. Я шел с джазовой гитарой, она как виолончель толстая, такой большой инструмент, значит, соответственно, тяжелый большой футляр. Я иду с ними по Хельсинки и засмотрелся на красивую девушку. Нормальная Елена, да? В том возрасте. И бордюр заканчивается, и я носом лечу вместе с этим инструментом вдоль улицы. Сильно разбиваю, ударяюсь носом о футляр. Приходит такая простая, но очень трезвая мысль. Я себе сейчас палец сломал. То есть, чтобы поддерживать форму настоящую, серьезную, музыкант должен заниматься минимум, не минимум, а стандартно 10 часов. Минимум 5. 10 часов на инструменте вы должны отыграть. Представляете, это довольно тяжелый труд, поддерживать физическую форму, всегда должны работать мозги, руки. Да, то есть, так я занимался джазовой музыкой, вы должны 200 стандартов джазовых помнить на память. Мелодии в любых тональностях их должны играть, это очень серьезная подготовка, иначе очень трудно конкурировать. Да, то есть легко копать каналы, легко что-то делать, даже математикам будет легко. Но мало того, что вы должны помнить, вы должны это красиво помнить, красиво исполнять, правильно? Это очень тяжелый труд. И теперь вы падаете и ломаете палец. И с этого момента всей вашей карьере наступает конец. И я сел с этим футляром, и рядом сидел бомж. Просто сел, потому что под нос сильно ударил. Он говорит, старик, финский бомж такой. Но говорит по-английски. Больно? Ерунда. И это пройдет. Вот. Все там будем. И тут интересная мысль мне дает. Вот я вкалываю нереально, правильно? И сыграю в ящик. Он ничего не делает. Да? Хорошее пособие, где 400 финских марок на то время. Можно жить в шоколаде. Да. И тоже сыграть в ящик. Значит, что-то не так. Должна быть какая-то разница между человеком, который что-то много делает, да, ставит перед собой какие-то цели, да, и человек, который ничего не делает, да, и просто сидит полупьяный. Да? Но представьте мое состояние, вот если бы я реально сломал палец, да, и с этого момента, что педагогом по музыке быть, ради этого столько выдержать, потому что когда вы
из аспирантуры мехмата переходите в училище музыкальное, где пацаны сидят, то есть мне уже было 22, даже 24, а там 15-летние пацаны на тебя смотрят как, понимаете, да? А все коллеги говорят то же самое, и вообще музыка начинает в детстве. И в 28 сделать полную карьеру, это очень серьезно. То есть я год за 2 делал, за 3 по нагрузкам, да? И мы сыграем с ним в один ящик. Вот с этого все началось. И я понял, что ту философию жизни, на которую я опирался, она какая-то странная. Что-то не складывается. С одной стороны, разница должна быть. Правильно? Я же вижу, вот вы все интеллектуальные люди, это видно, да? Но мы все умрем. И что с нами происходит? Сейчас мы когда разберем уровни сознания, что такое сознание, мы заметим, что ту информацию, на которую мы не знаем ответы, мы о ней не думаем. Будет так, ой, не буду думать. А вдруг атомная война? Не буду думать. Правильно? Потому что, а что думать? А у нас не сварение этой информации. Да? Мысль о смерти, например, вызывает чувство ужаса. Правильно? Где-то там холодеет все и просто все. Но это не значит, что эта проблема решена. Правильно? В каком-то смысле напоминаем страусов. Да? Страусы, знаете, страшно, бам. А что делать-то? Что об этом думать? С другой стороны, да? Это же негатив. И вот в этот момент, если честно, мне захотелось так, как следует напиться вместе с этим бомжом. Ну, вот так как концерт, ну, нос как-то так не вспух сильно. Ладно, так играл, опустил голову. Но все, паранойя началась. А если завтра сломаю палец? И я начал оценивать свою жизнь по ценностям. Вот завтра у меня сломался палец, да? Значит, уже комплекс неполноценности, правильно? Я уже неполноценен. Как я буду с женщинами общаться? Сейчас это человек, у которого, да, допустим, когда я приезжал в Россию, у меня такси стоял с утра, я же не знаю, когда его высочество проснется. Но вдруг мне надо куда-то поехать. Такси стояло по тем временам там, ну, пусть хоть 5 часов стоит. Я ему платил. Это был таксист, который приезжал, просто стоял. Да, теперь оно не стоит, это такси. Понимаете? И потом все понимают, да, что как-то, если ухаживать за женщиной, да, то, соответственно, надо, чтобы было чем ухаживать. Да, дорогие женщины? Как-то все-таки такой кривой, денег нет, то что-то как-то... Ну, ты хороший парень, да? А есть тут кто-нибудь еще, да? И параллельно случилась еще такая история, что я понравился сразу 3 девушкам. Представляете, вот на фоне этого уже начинающейся паранойи, что если не будет денег, кому ты нафиг нужен, видите, из выражения. С другой стороны, пока они есть, пока есть какая-то слава, перспектива, здоровье, какая-то внешность, ну на то время, да, какая-то. Очень много энергии, да, я такой веселый, солнечный, все отлично, все супер, да. Вот, эмоциональный. И вот 3 человека буквально переживают, хотят общаться. И ты начинаешь полностью ощущать пустоту, потому что вдруг начинает доходить, что главное, чтобы сам любил-то. А от того, что тебя кто-то любит, что с этим делать-то, если ты не любишь? Да? К этому времени я еще встретил одну девушку, с которой мы даже не смогли ни разу поругаться. Такие отношения теплые, настоящие. И я уже думал, ну вот она настоящая любовь. До этого нет настоящей любви, потому что как бы сам никого не любишь, и все понятно какие, все тоже не любят, такой скептицизм. Но вдруг вроде как влюбляешься, а потом попадаешь там на вечеринку, девушка другая подходит, ну ты такой классный, по-моему, пообщаемся. Ну дообщались, короче. И тут сам понимаешь, что ты сам не любишь, что ты взял и изменил просто, ну потому что классно. А потом подумаешь, ну вышел ты замуж, да, то есть женился, да, я женился. И что только вот один человек на всю жизнь, а мир прекрасен, сколько красоты, сколько красивых людей, а ты ничего нельзя. Ну почему, ну что, как, да? Я же вам рассказываю, как было, я не говорю, что это хорошо, да? Это было 28-27 лет. И вот знаете, когда на слишком много вопросов не находится ответа, то вообще все перестало усваиваться, сама жизнь.
То есть впадаешь в какое-то такое состояние странное. И вот в этом странном состоянии попадаю на апатию. Сейчас уже все это знают, в то время это не было так популярно. В России вообще такого понятия не было. Это когда вы идете в специальное ателье, где вам выдают фрак. За деньги, фрак, к ним часы, рубашку, все полностью, до ботинок, до носков. Причем вам имиджмейкер подбирает так, чтобы... Я говорю, вот это часы. Нет, с этим фраком, тогда вот этот фрак, тогда дороже. То есть вы должны создать себе имидж, чтобы все подумали, что вы успешны. А иначе, ну как? И вам подбирают по вашему, вот как бы, ну ты какой, ты кто вообще для всех? Ну вот тогда вот этот фрак, вот эти часы, вот эти носки, вот эти запонки, вот этот галстук, там не галстук, бабочка. Такая в ней, как это, теперь не знаю, как это называется, такая, ну не просто такая, втыкается, иголочка, булавочка такая. И мы попадаем на серьезную такую пати музыкантов, элита музыкальная. И там одна очень серьезная группа была. И там был главный их человек, вокалист, клавишник. И так все пьют шампанское, болтают, играет музыка, все так расслаблено. И все трепятся. Что еще делать? Трепотня такая стоит. И я в эту трепотню, мне кто-то говорит: Майк, ну ты если там не станешь звездой к 40 годам, что будешь делать? Я говорю, а что, зачем жить? Так, трепанул. Ну, что, суицид и все, покончишь жизнь. Ну, что так? А в этот момент даже поверил. Ну, под этим делом, да, думаю, а что правда, да, что жить-то, если звездой не стал, к чему там кем-то быть? Там. Потом так раз, рука такая на плечо ложится. Смотрю, этот вот главный в этой группе, подходит, говорит, пойдем, пообщаемся. Хочешь, я тебе студию свою покажу? Заходим, а там синтезаторы, все. Он как не сел, говорит, хочешь, я тебе поиграю вот новые песни? У меня там все, да, круто, да. Он начинает играть, такие крутые песни играть. А в то время, как и в России, везде психоделический рок был популярен. Вот типа Цоя. Только у Цоя смысл какой-то был. Еще в стихах там. А тут вообще никакого смысла. Орут, что-то кривляются, такие рожи делают. Они так популярны были по MTV того времени, эта группа. То есть человек особняк свой, 2 детей, жена. И он так мне так играл, я говорю, слушай, ты классную музыку, я говорю, зачем ты эту фигню все исполняешь? Он говорит, минута клипа по MTV, ты что, не знаешь? $10 000. О чем ты говоришь? У меня контракт на 10 лет. Я пикнуть не могу, я шевельнуться не могу. Я играю, что не хочу. Я работаю с кем, кого ненавижу. И там начинает звезда, человек, понимаете, думаешь, а что-то какие-то мечты-то мои, да. Оказывается, что басист спит с его женой, она его не любит, развестись они не могут, потому что кредит за дом, а басисту лицо набить не может, потому что контракт с ним работать. Представляете, этот вот весь ад, вот, то есть человек начинает рассказывать, и, короче, все сводится к тому, что он меня пригласил, говорит, ты там жизнь самоубийством решил покончить, так я с тобой. Ты, знаешь, ну, меня родители так любят, я бы себя как-нибудь убил, чтобы тело не было видно. Ну, там, не знаешь, может, как-то ванну там повесить, соляную кислоту. То есть у него там целый, он там предлагает мне варианты. То есть он уже серьезно над этим думает. Но тогда больно, тоже я не хочу видеть, как я там, а если кто войдет, дети. Короче, я уже протрезвел просто полностью. Тяжелая история. Передо мной очень известный музыкант, талантливый, да, который уже к тому времени было 6 или 7 альбомов, собственно. Понятно, какой я оттуда ушел, да? На фоне того, что, как я и говорю, еще подумал, что если палец сломать. А к этому времени я уже был вегетарианцем, потому что в то время просто среди джазовых музыкантов, вот Стинг, если ты хотел, не джазовый музыкант, это кто, наверняка вы все знаете, Полис группа такая была. Все в то время, вот такие люди, они были вегетарианцы. Стив Вандер и так далее. И, ну, все, я, да, ну, модно, да, то есть это не было какой-то философии, это была некая такая культура общения среди музыкантов, да, и вот на всем этом фоне мне попадается, уже я возвращаюсь в Россию, на пересмену как бы, попадаются эти книги, я начинаю изучать и понимаю, что это того стоит. Итак, что же стоит? Смотрите. Я задаю вам простой вопрос.
Очень простой вопрос. Разве мы будем что-либо делать, если это прямо или косвенно не приводит к счастью? Допустим, я сейчас говорю. Давайте вспомним мою молодость. Давайте я вам почитаю лекцию по квантовой физике. Кто-нибудь тут останется? Почему? Давайте подумаем. Нам это неинтересно. В нашем воззрении на мир, понятие счастья и квантовая физика не связано. Правильно? Согласны? Соответственно, значит, мы сидим даже здесь, рассчитывая на то, что прямо или косвенно ту информацию, которую вы получите, улучшит качество вашего счастья. И вот что самое интересное, что согласно ведам Писаний, образование, вот это уже надо записать, переводится как знание о том, как быть счастливым. Согласитесь, это совершенно другая концепция знания. Да? Образование – это знание о том, как стать счастливым. Когда я это просто прочел, этот перевод с санскрита, я думал, о, это круто, потому что у меня есть высшее математическое образование, стал ли я счастливым? Нет. У меня есть высшее музыкальное образование, да? У меня есть уже поклонники, у меня есть уже студия звукозаписи, у меня есть группа, я работаю, у меня есть деньги, у меня есть здоровье, у меня есть машина, у меня все есть, кроме чего? Счастье. Все прекрасно понимают, что если сейчас я спрошу ваше там понятие о счастье и сумею так или иначе гипнозом, чем хотите, доказать, что это не сделает вас счастливым по всем пунктам, то смысл жизни исчезнет. Да? Я хочу родить детей, доказываем, что детей родить больно, и они могут стать цветами на могиле. Да? Я хочу мужа, зайдите с ЗАГСа с другой стороны, посмотрите, как оттуда выходит примерно столько же, сколько и входит, только уже с лицом задумчивым. Да? Теперь пойдемте в онкологический центр, посмотрим, сколько людей адски страдают, да? И так далее. Пошли. И мы превращаемся или в страусов, который говорит, ничего не вижу, пока со мной не произойдет, ничего не вижу. А пока он происходит, нас посещает ужас. Все-таки это со мной. Да вы что все? Как это? Почему? А почему нет? Да? Поэтому посмотрите, что происходит с тем пониманием счастья, которое нам навязано социумом. Чтобы я был счастливым, мне нужна жена, и она должна быть красивой, но целомудренной. Уже сомнительно. Умный, но меня чтоб слушалась. Мне нужна работа, чтобы я особо не работал, и мне это нравилось. Да? Но при этом много платили. Да? Мне нужна просторная квартира, но чтобы досталось по наследству. Да? И коммуналка, как-то там счетчики не двигались. Да? Ну, понимаете, мы сейчас загибаем пальцы. Я хочу есть то, что я хочу. Правильно? Ну, один же раз живем, да, наверное, все думают. Один раз живем, что я должен... А теперь посмотрите, все, что по-настоящему вкусно, то реально вредно для тела. Это я вам уже с позиции своего возраста. То есть, чтобы так даже выглядеть, как я, допустим, в свои 57, я себя ограничиваю. Если я сейчас начну есть все, что я хочу, то на следующую лекцию я просто не приеду. Что за мир? Получается, для нашего счастья нужно куча условий. А теперь хоть кто-нибудь верит, что они вообще выполнятся все? И за каждым этих условий что стоит? Живой человек. И этот живой человек что делает? Тоже ставит нам условия. То есть сталкиваются, мое счастье зависит от вас, но и ваше зависит от моего. Мы начинаем что? Договариваться. И часто мы договариваемся. Да, начальник что, видя нас, думает, чтобы он много работал, я ему мало платил. А мы видим, чтобы мало работали, много платили. И плевать нам на его фирму, лишь бы платил. Да? И кто кого. Поэтому реально что происходит? Реально происходит, что нам бы выжить тут. Поэтому для 90% людей к тому времени, к 89 году, я понял, что такое счастье. Это отсутствие страданий. Это что, счастье? Отсутствие страданий? Но согласитесь, если бы вам сейчас это предложили, было бы неплохо.
Просто нет страданий. Да какое это счастье. Что ради этого мы живем? Чтобы просто не было страданий? Вот такая вот начало. Но почему я так легко об этом говорю? Потому что вот то знание восточное, с которым я столкнулся, там другое утверждение, совершенно противоположное. Идея заключается в том, что проблемы есть и будут. И как люди с западным мышлением думают, вот я решу проблемы, буду счастливым. А проблемы новые приходят. Этот мир проблемный. Правильно? Значит, что? Счастье все время откладывается на потом. А ведическая концепция счастья, она говорит о том, что надо научиться быть счастливым, решая проблемы. Их надо решать. Но надо быть в гармонии с миром. Надо быть счастливым, несмотря что есть проблемы. И человек, который не искушен, просто сейчас бы устал, сказал, хватит трепа. До свидания. Но я хочу с вами договориться о двух вещах. Это называется этический договор, пока мы с вами общаемся. Скажите, что самое дорогое в мире? Философски. Что самое дорогое? Что нельзя купить ни за какие богатства этого мира? Время. Значит, если я несу от себя тяну какую-то, то я вор вашего времени. Почему? Потому что вы записываете сейчас аксиому. Аксиома означает, я здесь немножко математик. Да? Это то, что не бывает исключений. Правило, там бывают исключения. Аксиома следующая. Частный опыт не дает права на закон. Частный опыт не дает права на закон. У вас есть частный опыт жизни. И вы что из него пытаетесь сделать? Законы, по которым вы живете. И я утверждаю, что частный опыт не дает права на закон. Пример. Допустим, никто из вас не видел долларовые купюры. А я работодатель. Поработал день. Как вас зовут? Сереж. Серега, $20. Держи. Серега идет менять $20. Да, ему говорят, фальшивые деньги. Завтра я опять даю фальшивые. Послезавтра я даю фальшивые. Какое из частного опыта мнение? Я говорю, да они нормальные. Вот тебя в обменнике обманывают. Закон-то ты не знаешь, как выглядит настоящий? Даже если я мешок дам фальшивых денег, разве нет настоящих долларов? Если один раз мы неудачно вышли замуж, второй раз неудачно вышли замуж, по молодости общались неудачно, все мужики сволочи. Из чего мы это делаем? Из опыта. Разве все мужики сволочи? Разве все деньги фальшивые? Как нас лечат? Пейте эту таблетку. Почему? Потому что 30 тысяч человек пропило, и там какой-то части помогло. Частный опыт возведен в закон. На основании исследований, понимаете, да? Выясняют, что чтобы это вылечить, нужно это пить. У меня в 6 лет гнали лямбли, и что-то трихина, по тем временам адская смесь. Экзема началась. Вот вдруг лицо покрылось экземой. И мне то говорят, то яйца есть не надо, то апельсины. Но причину-то не понимаю. И я мучился чуть ли не всю жизнь. Пока не попал к врачу, который знает закон и прилагает его. А закон заключался в том, что мне нарушили огонь пищеварения. Излишний огонь в теле. И он выражается в такой реакции на коже. Он берет пульс. Он говорит, у вас излишний огонь. Для вашей конституции, чтобы погасить огонь, вот это не надо есть, вот это не надо пить, а вот это надо есть, вот это надо пить. 2 дня. Экзема, от которой я мучился, страдал, мне было стыдно, исчезла через 2 дня. Следовательно, если мы знаем закон, то частный опыт позволяет его использовать. Какой пример? Закон гравитации. Теперь смотрите, закон гравитации, разве он зависит от конфессии? Вот это чем мне понравилось ведическое знание, что оно не сектантское. Оно не имеет никакого отношения к тому, как мне тесть говорит, ну ты там индус у нас, а я христианин. Я говорю, пошли, батин. Ну, тесть батин, какая разница. Пошли к окну, мы на 5-м этаже жили в Москве.
Я говорю, все, прыгаем с этажа. Вот разобьемся. Я говорю, правильно. Христианин, индус, разобьемся. Закон работает независимо от вероисповедания. Понятно, да? Соответственно, когда мы знаем закон, мы не будем прыгать с 5-го этажа. Но если нам надо дальше прыгнуть, что мы сделаем? Станем на возвышение. Потому что чем мы выше, до определенного, тем мы дальше прыгнем. То есть частный опыт позволяет нам использовать закон. Но если у нас есть только частный опыт, и мы не знаем закона, то это всего лишь чьи-то бла-бла-бла. Поэтому мы исходим из того, что я вам не говорю ничего от себя, кроме личных примеров применения этого знания. Понятно. Это обязательство с моей стороны. Обязательство с вашей стороны. Немножко пописать. Если не согласны, мне это сказать. Если вы найдете что-то лучше, чем я говорю, я ваш клиент. То есть от вас простая искренность. Я этого не понимаю. Понимаете? Потому что представьте, если я практически вам утверждаю, что все, что я говорю, работает на абсолютном уровне. И может быть это первый раз в вашей жизни вы сталкиваетесь с сознанием, которое работает на абсолютном уровне. Я его 25 лет изучаю. И я не вижу, чтобы оно не работало. Через этот курс прошло больше 400 человек. Это вот просто лично я давал этот курс. И из них у нас потери 3 или 4 человек. На каком уровне вы думаете эти потери? Люди просто не стали практиковать. По тем или иным причинам. Но все те, кто начал, те все получили то, что они хотели. Не то, что я хочу. Я не буду делать из вас то, что я хочу. Вы будете делать, что вы хотите из себя. Но согласитесь, для этого надо хоть что-либо знать, хотя бы грубые законы этого мира. Потому что если вы не знаете объективные законы, весь ваш частный опыт – это выбрасывание времени. А у кого-то много времени. Попробуй с этим человеком пожить. Пожили, 10 лет грохнули. Да, ошибся. Подожди, ошибся. 10 лет жизни. Кто вернет? Кто вернет 10 лет жизни? Получил я одно высшее образование, получил второе, счастливым не стал. Да, ошибся. Что? И что мой частный опыт показывает? Ничего. Ничего. Теперь представьте, остальные 25 лет я проработал в шоу-бизнесе. Музыкантом, продюсером и так далее. А на моих руках, можно сказать, дары генерал. Я могу вам всю его жизнь рассказать. Все, кроме счастья, там было. Но не может же он об этом говорить вслух. Поэтому, понимаете, везде хорошо, где нас нет. Вот где нас нет, нам кажется, там счастье. А вот где мы, что-то его нет. Хорошо. Значит, этот курс будет состоять из группах материальных законов. Это первый уровень. Кто-то пройдет грубые материальные законы и скажет, я хочу, вот теперь я их знаю, и пошел. Вперед. Вторая часть курса – это тонкие законы, относящиеся к тонкому так называемому телу ум, разум, эго. Что такое ум? Что такое эмоции? Что такое психика? Как они работают? А то вы думаете, не зная чем. Чем вы думаете? Почему? Почему какая-то сила иногда нас заставляет действовать против нас? Знаете ее? Почему? Я же не хочу. Я это я. Это я внутри меня говорит, делай, я делаю, но знаю, что не хочу. Что это такое? Это законы тонкого тела. Ум, разум, ложное эго. Для тех, кто хочет понять, как это происходит, это будет вторая часть. Так? Третья часть. Она относится к такому понятию трансцендентное. Трансцендентно означает то, что нельзя пощупать грубыми чувствами. Грубыми чувствами нельзя пощупать. Совесть. Пощупать ее грубо. Какое-то совершенно непонятное понятие. Да? Но оно есть. Есть какой-то надав в нас голос, который говорит, ой, не делай. Вот прямо прет изнутри, да? Вот кто-то уже с этим знаком. Кто не знаком, скажет, я не знаком и не надо мне. Нет ничего трансцендентного. Кто-то скажет, что я не вижу чувствами, того нет. Что радиоволн нет, сотовых волн вот этих всех нет.
Уже тараканов из-за них нет. Они есть, но мы их не видим. Тараканы, да? Знаете, в Москве все тараканы померли. Почему? Сотовая связь. Да. А на машинах, кто ездит, да, заметили, что раньше, ну, кто в возрасте, наверное, лет 15-10 назад, все стекло, весь радиатор насекомых. Сейчас можно от Москвы до Сочи доехать, даже не надо мыть радиатор. Нет насекомых. Птицы, да. Все. Но насекомые, они особенно чувствительны к этим радио, вот к этим, к сотовой связи. Значит, соответственно, от того, что мы не видим что-то, не значит, что этого нет. Но, оказывается, ведические писания могут дать нам трансцендентные понятия, да, через определенную технику. То есть мы можем ощущать вещи, которые мы не можем ощущать. Дикость. Непонятные вещи, я говорю, да? Возможно. Это 3-й курс. И 4-й курс практик. То есть кто-то скажет, все супер, все понятно, что с этим делать. А кто-то скажет, я сам. Ну, сам. Все понял? Все изучил? Вперед сам. А кто-то скажет, ну, я сам, ну, может, так вот вместе попробуем. Вперед, вместе попробуем. Понятно, да? Итак, первый курс мы начинаем. Это законы грубой материи. Грубо означает то, что мы можем почувствовать. Вы даже здесь увидите такое количество пробелов у себя. То, что можно почувствовать, никто, кажется, этого не понимает. Конечно, я вот завидую девчонкам молодым, одна из них моя дочь, там мой сын стоит. Да, наконец-таки не на это пришли. В 19 лет мне бы это знание. Мне бы это знание в 19 лет, понимаете, да? Сколько бы я ни надел ошибок, сколько бы я времени сэкономил, понимаете? Но лучше поздно, чем никогда. Итак, давайте начнем с сознания, хотя оно относится к тонкому телу. Мы его рассмотрим через как бы грубую материю, потому что пока на вашем уровне это 100% будет доступно и понятно. Да? Итак, начинаем мы с того, что любой мотив, любое действие основано на нашем представлении о счастье. Да? Это мы запомнили, да? То есть, если мы что-то делаем, мы рассчитываем, прямо или косвенно, что это приведет к счастью. Правильно? Согласны? Здесь есть вопросы? Если есть вопросы, давайте обсудим. Итак, человеком движут какие-то мотивы, то есть его представление о счастье. Да, помните, я сказал про квантовую физику, да? Ни у кого здесь счастье не связано с этим понятием. Но есть же люди, у кого связано. Теперь, оказывается, сознание в переводе с санскрита имеет 2 функции. Сознание означает знание себя. Это первое. И знание окружающего мира. Второе. 2 аспекта у сознания, у нашего сознания. Разбираем первый. Опять-таки через чувства, сейчас вы это все почувствуете. Очень просто. Скажите, кто помнит себя в молодости? Ну, кто-то помнит в возрасте с 3-4 лет, какие-то отрывки. Да, ну что-то там. Нет, ну с какого возраста ты себя помнишь? Наверное, лет 7-6. Ну, с 7, да, хорошо. Пусть 7. Ты была? Да. Я есть. Было в тебе? Я есть личность. Вот я есть. Скажите, вот это понятие «я есть» и «я личность». Ну, пусть мы называли себя Аней, Петей, да? Но на самом деле внутри у нас нет этого понятия. Я не знал, что я Миша. Мне вообще Миша имя не нравится. Понимаете? И сейчас у меня есть духовное имя там. Я получил несколько посвящений духовных и так далее, да. Со временем. То, что у меня юридическое образование профессиональное, я этому учился, сдавал экзамены и так далее, да. Но я помню себя, когда я еще не знал, что я Миша. Как я стою, вот качаюсь в этой люльке. Я есть, понимаете? Вот это и есть понимание себя. Вот это я есть, оно не меняется от нашего тела, согласитесь. Если бы не было зеркалов, если бы у нас были вот такие шоры, да, и мы никогда бы не видели свое отражение, свое я есть, с 5 лет до 25 не поменяется, и до 50. Я есть. Я существую, и я личность. Все ощущают себя личностью.
Ну, личность, что я индивидуальность, что я вижу все через призму своей индивидуальности. Понимаете? Это очень важный момент. Мы все видим через призму своей индивидуальности. И как мы все видим? Вокруг себя. Обращайте внимание? Весь мир нам кажется вокруг нас. Но это же неправда. Мы внутри мира, а не он вокруг нас. Но мы его так ощущаем, правильно? Мы его так воспринимаем. Теперь представьте себе такую простую вещь. У нас есть руки-ноги. Это моя рука. Кого меня? Кого моя? Если моя рука, например, отрублена, моя личность качественно меняется? Качественно. Я есть как личность разве уменьшится? Когда у нас было тело 5-летнего ребенка, я есть. И когда у нас тело, мы выросли до 2 метров, разве я есть больше стало? Я есть личность, осталось то, что отождествление поменялось. Я там шофер, я там то, но я личность та же. Я, Петя, стал шофером. Я, Петя, стал врачом. Но Петя тот же. В 2 года, в 20, в 30, в 50. Правильно? Если нам сейчас тестостерона добавить, я смотрю на тех, кто примерно в моем возрасте, да, то мы себя ощутим, как и на 5. Правильно? Но я есть, не меняется, даже если мне 50, даже если у меня 2 руки или ни одной. Даже если у меня 2 ноги, их убрать. Следовательно, понятие личности не связано с телом. Оно не связано. Я есть относится к нечто другому и не меняется во времени. Вот эти 2 вещи. Очень важный момент. Видите, немножко трансцендентного, запредельного, но ведь очень просто. Нет? Кто-то может возразить, что я есть, меняется со временем? Да? Хорошо. Теперь пишем еще один закон. Из него бывают исключения, но редко. Проблема. Мы ставим проблему. Проблема в том, сейчас сказать по-простому, мы несчастливы, потому что мы не понимаем свое положение. Да, несчастливы, потому что не понимаем своего положения. Когда мы себя с чем-то отождествляем, чем не являемся, да, мы вступаем в противоречие со своей личностью. Вступаем в противоречие со своей личностью. Потому что понятие счастья, оно очень связано с сознанием. Да? Счастье связано с сознанием. Разное сознание, разное индивидуальное счастье. Правильно? Для кого-то это счастье, для кого-то нет. Когда я стал по ребятам ходить, и говорю, ребята, я себе за палец сломаю, они сказали, ну ты зажрался вообще. Ты вообще посмотри, как ты живешь. Другие этого не имеют. Правильно? То есть для них счастье это я, как я, мой пример. А для меня-то это есть. Мое понятие, моего сознания, это уже не счастье, если кого-то не люблю. Кто-нибудь, правильно? Это индивидуально. Следовательно, кто-нибудь может, когда ложное представление о себе делало нас несчастными. Потому что вообще-то это закон. Мне рассказать историю? Ну, какую-нибудь историю, да, когда я за... Ну, просто вот пришел на ум почему-то логическое, когда первый раз попала, ну, как бы по нужде мне пришлось поехать в православный монастырь. То есть меня монахиня пригласила, когда я была на богослужении. И я чувствовала, когда я туда приехала, только я чувствовала себя очень несчастной. Что как бы, вот у меня там жилищные вопросы, и мне нужно, конечно, обратиться, когда я только приехала на территорию. Вот. А потом, побыв там несколько дней, я поняла, что у нас настолько ложные представления о монастыре, что там абсолютно противоположные этому представлению. Вот. Это немножко другой аспект этого же знания, что мы иногда считаем о чем-то необъективно, да? Наше сознание действует субъективно, да? Мы субъективно знаем и окружающий мир, и себя. И вот когда мы это представление, этот человек такой, а мы на самом деле субъективно это видим, да? То мы можем быть несчастливы просто из-за чего? Из-за субъективного видения того или иного человека, той или иной теории, да, в данном случае монастыря. А пример заключается простой. Меня жена научилась водить машину, да?
И вот мы едем на этой машине, она за рулем, я молюсь, потому что она подъезжаем на заправку, и тут еще этот грузовик рядом становится, так что вперед немножко проезжает, и я понимаю, что она, можно проехать, но она габариты не чувствует, да? Сзади бип-бип-бип-бип. Я говорю, ты проедь вперед. Мы заправились, я заправил машину, поехали вперед. Я говорю, да ты проходишь спокойно, просто езжай прямо. Нет. Я открываю окно, поворачиваюсь, и там машина сзади. Говорю, пожалуйста, отъедьте назад. Мы не можем проехать вперед. А там просто бип, бип, бип. На 6-й раз, да, значит, я забываю о своем положении. Мне уже было 45. Я выхожу из машины, просто грубо говорю, вы что, отъехать не можете? А тут вылезает вот такой амбал, вот такой просто. Вот так на одной руке меня поднимает, говорит, что ты сказал? Все, я сразу понял, понимаете? То есть, когда я там вышел и сказал, быстро там назад отъехали, я не понимал свое положение. Вышел человек, объяснил мне это положение. Хорошо, я вовремя его понял, правильно? Я понял, да, я говорю, все понял, все. Быстро, да, проявил это амбальство с женой, она сошла с сиденья и проехала, да. Все, разговор окончился, все сидели тихо. Мой сын тогда мне говорит, я первый раз разочаровался в отце. Я, говорит, думал, папа сильный. Я говорю, видите, у тебя тоже была иллюзия, поэтому ты оказался несчастным. Да? А тот мужик оказался на своем положении, он был сильный, да, и он в данном случае что? Правильно использовал свое положение, да, так. И все, понятно, да? То есть, если, например, для женщин, например, если вы реально понимаете, что вы красивы, вам многое простят, чтобы вас потом эксплуатировать, правильно? Что делают мужчины? Они эксплуатируют красивых женщин, да? Что делают красивые женщины? Они эксплуатируют богатых мужчин, или каких-то там удачных, кто как, да? Я не говорю, это закон, я шучу немножко, да? И, соответственно, если женщина уже, допустим, не так красивая, не так привлекательна, начинает перекачивать свои права, то, соответственно, она начинает страдать. Потому что она начинает пользоваться правилами, приемами, не соответствующими ее положению. Да? Например, представьте себе миллионера. Этот миллионер заходит в огромную 5-звездочную высшего класса гостиницу. И он хочет ее снять под свой какой-то там фестиваль, конференцию, там, бизнесменов, он его хочет снять. И он заходит в этот отель и смотрит, подходит ли ему этот отель для его нужд. Да? Ему подходит к лифту, и там стоит кто этот, как называется, кто на лифте возит? Не швейцар, там специальный человек, как это называется? Лифтер, по-нашему, на нашем уровне лифтер, да? И вот ему не нравится. Но вот не нравится этому человеку, этому бизнесмену, этот лифтер. Ему не нравится метрдотель этого отеля, да? Ему не нравится, какие стоят цветы по коридору, в вазах. И он своей охране говорит, так, цветы убрать, этих вообще в шею вытолкать, правильно, да? Так, это что вообще, эти панели убрать, принести наши? Что сделает хозяин отеля? Да, если вот так вы начнете себя вести, он вызовет полицию. Если вдруг без его спроса начнется что-то меняться. Не это я богатый, но это мое положение, надо правильно использовать. Да? Я не хозяин этого отеля, меня заберут. Но если я подхожу к этому лифтеру и говорю, так, достаю 10 тысяч долларов, я же богатый. Я говорю, я тебя 2 недели здесь не вижу. Просто не вижу я тебя здесь. Согласен? Будет тут полицию звать? Нет. Буду счастлив? Да. На своем уровне сознания. Правильно? То есть, если мы правильно используем свое положение, шансов получить счастье больше. И чем наше сознание более объективно отражает правильно наше положение, наше сознание, тем наше сознание ближе к истинному счастью. Чем дальше, чем больше иллюзий относительно того, кто мы и что мы, тем что меньше счастья. На эту тему есть вопрос? Вы не бойтесь спрашивать, не бойтесь ошибаться. Я знаю, что у нас какое есть представление о счастье? Лучше я буду умным среди дураков, правильно? Чем буду глупым среди умных. И мы боимся говорить то, что вдруг будем плохо выглядеть. Но зато мы больше будем знать.
А если мы будем больше знать, это знание будет объективно, то на самом деле мы к своему счастью ближе приблизимся. Поэтому любые сомнения, не согласен, да, и вперед. Мы это обсуждаем. Если я в аренду беру, Так, да. то я имею право поменять на что-то. Правильно, если вы в аренду берете. Если вы просто зашли посмотреть и начинаете перестановки. Да, там все убрать эти панели, это что тут стоит, да. Вы должны это обсудить, и это войдет в контракт, правильно? С кем? С хозяином отеля. Вы не можете без хозяина там менять ничего. Да, если президент страны считает себя президентом мира, у него будет проблема. Никуда не деться. Понимаете, если слабый человек вдруг решил, что он сильный, как я вам рассказал, да, то вот тебе, пожалуйста, да. Ему просто набьют лицо, мне бы просто набили лицо, сразу, нет, да? Если бы я тут же не понял свое положение, сразу, вот просто вот, пока он меня подымал на руке, если бы я еще сказал, что ты кто такой? Все. Вот я бы говорил вот так, кто такой? Если бы это не понял, ты кто такой-то вообще-то? Понятно. Итак, вся проблема в несоответствии наших представлений о счастье с реальностью. Теперь, как мы боимся реальности? Да? Кто-то нам, например, может сказать, ты вообще дебил, ты это понимаешь? И мы что? Да? А может, правда? Может, в этом вся проблема? То есть, у нас есть некий ярлык на себе. Я такой, я такой, я такая, да? А кто сказал? Так вот, Писание, они учат нас видеть себя со стороны. Вот чем мне нравится ведическое знание. Я буквально через полгода стал таким тихим и скромным. Потому что мне дали критерии, как реально увидеть, кто ты и как тебя видят люди. Понимаете? И, соответственно, оказалось, что там 30% гармонии получается просто автоматически, потому что вы просто становитесь, стоите на ноге у человека, да, он фонит в вашу сторону, толкает вас, а вы это не заметите, что он дерется все, что он меня толкает, Господи, опять. И мы не моемся, воняем так, заходим куда-то, да, и все нам не рады. Мы думаем, что они не рады? Идите обниму, спасибо, не надо, что же меня не любит-то? Или мы хамим и не понимаем, что мы хамим, правильно? А мы хамим иногда. И все не хотят с нами общаться. Мы думаем, что они какие гады все. И буквально за полгода я вдруг увидел себя другими глазами. И мне стало немножечко за себя грустно. Но гармония-то увеличилась. Я скажу, с тобой стало лучше. А то вечно ты был как бы пробка, затычка во всех бутылках. Но раньше бы я сказал, да, так, а ты знаешь, кто ты? А теперь подумал, круто, надо подумать на эту тему. Потому что мое счастье напрямую зависит, насколько я реально себя вижу. Говорю, а может еще я где-то там затычка? Еще что-то мне скажет. В конечном счете, к чему это меня привело? Однажды, когда первые концерты пошли, там положено их проваливать. А это обязательно. Любая группа, любые музыканты, они первые свои там 20-30 концертов проваливают. Потому что надо так сыграть, чтобы людям понравилось. Люди, что им по барабану, что вы там сколько занимаетесь. Ты мне сыграешь, чтобы классно было. И мы провалили очередной концерт, я сижу на кухне, покуриваю в трансе там. И еще после этого, когда я вышел, мне сказали, вообще дебилы, кто после этой композиции этого. То есть нас еще и музыканты раскритиковали всех, мы еще между собой все переругались. Короче, пришел, сижу, а отец мой заходит. Я ему очень за это благодарен. Он большой начальник был, Фидель Кастро знал таких людей. То есть, что? Я говорю, концерт провалил. Нормально, говорю. А что такое состояние-то? Я говорю, да они вообще все сволочи, завистники. Еще Тоня, не. Он говорит, ты, а ты хочешь, чтобы тебя хвалили? Я молчу. Он говорит, запомни, что у тебя есть хорошего, оно в тебе уже есть, даже если тебя за это не хвалят. Оно твое. А вот если тебе люди говорят, где ты напортачил, так, может быть, подумай, что это твои друзья, они тебе подсказывают, где надо исправиться, а может быть, там есть истина.
А ты дуешься, ну-ка составь на бумажке все, что тебе сказали, и посмотри, может там есть зерно. Как я потом это стал использовать? Я знал в Москве студии звукозаписи, где точно сидят люди, которые мне завидуют. Я делаю песню до конца. И к кому я иду? К ним. Серег, здоров, да. Ну что пришел? Я говорю, слушай, я тут песню сделал и специального процессора. По-моему, супер. Все просто оттас. Ну да, ему уже плохо, понимаете? От одной мысли, что я сделал хорошо. Но он же профи. Понимаете? Человек уже сколько мы сделали. Ну давай, поставь. И у него уши вот такими становятся, правильно? Потому что он завидует мне. Поэтому он все слушает. И бесплатно. Вот здесь. Зачем бас-гитару так же оставил? Он у тебя же третий куплет одно и то же играет. Надо было добавить драйва-то. Надо было. Хоть поменяй, бочка с басом нет. Ну, все, провалил. Я так и думал, ничего не можешь. Я, да, бочка провалил. К следующему. Через 5 дней у меня списочек моих ошибок. Бесплатный списочек моих ошибок. Теперь я выбираю, где... Как я выбираю? Ну, если 3 мне сказали, что куплет я провалил. Ну, 3. Профи. 3 сказали, значит, провалил. Да, начинаю думать это. И все их мысли, что? Подправляю. Выиграл. Почему я стал как бы гармоничнее и счастливее от этого? Потому что я понимаю свое положение, что я не гений. Что я как человек всегда могу ошибиться. Вот оно понимание своего положения. Потому что Писание говорят, записывают. 4 недостатка у человека. У каждого, если он в человеческой форме жизни. Если сейчас здесь есть марсианская форма жизни, там, я не знаю, там, животное, то это к вам, дорогие друзья, не относится. Но вот человеческая форма имеет 4 недостатка. Мы их записываем, потому что тогда мы лучше знаем себя. Первое. Склонность к обману. Если здесь есть человек, который никогда не обманывал, то садитесь на мое место. Есть такое? Видите, я заранее знаю, что нет. Потому что Писание об этом говорят. Это закон. Мы все немножечко где-нибудь обманываем. У нас несовершенные чувства. Инфракрасный звук не слышим, ультра какие-то там частоты не слышим, радиус волны нет. Свет сейчас выключим, ничего не поймем. Тут мужчина, женщина, да, побежим к выходу, а выхода свет нет, да, и так далее, запутались, да. Несовершенные чувства. Значит, склонность к обману, несовершенные чувства. 3. Совершать ошибки. Есть тот, кто никогда не ошибался. И 4. Из-за чего мы все-таки все здесь вместе. Потому что мы братья и сестры по иллюзии. Склонность к иллюзии. Вот 4 недостатка. Теперь вы их знаете. Теперь, если ваш муж вешал полку и криво завинтил винт, что вы теперь скажете? Он человек. А раньше вы сказали, он придурок, не может шуруп завернуть правильно. Он не придурок, он человек. Да? Теперь, если вы подумали, он мне не позвонил, значит, он где-то, значит, он меня не любит. Ага, но у нас есть склонность к иллюзии. Или мы думаем, меня все так любят, я такая, я самая буду счастливая. Стоп. Очнись, родная. Может быть, ты в иллюзии, потому что ты человек. Да, а разве мы будем доверять теперь своим чувствам? Потому что что? Наши чувства несовершенны. Вы посмотрите, никто из вас об этом не задумался. Мне когда эти говорили знания, да, у меня был все время открыт рот. Мне говорят, рот закрой. Я говорю, не могу. Распирает. Понимаете? Распирает. Потому что я тут же переводил на свою жизнь к 30 годам и понимал, сколько же я из-за этого наделал ошибок. Ай-яй-яй-яй-яй. В Измайловском комплексе в Москве там 2500 зал, мест. А в то время, когда я в Москонцерте работал, у Кобзона, у Пугачевой и еще на 2 коллектива была одна аппаратура. Ну, такое время тяжелое. И нам ставят сольный концерт, и мне дают венгерскую аппаратуру, которая рассчитана на 200 человек в зале. И я хожу по Москве, даже родители знают, моя афиша висит с моим именем по всему городу, понимаете? И я понимаю, что я проваливаю этот концерт. Аппаратурой на 200 человек невозможно озвучить этот комплекс.
И так как я в иллюзии, не знал все законы, вот хотя бы если бы я знал ваши, то, что я вам дал сейчас, я прихожу к директору Москонцерта и говорю, я снимаю концерт. Но вы меня просто голым на сцену выставляете со всем коллективом. Это полный провал. Он снимает очки, такой серьезный, пораженный еврей, и говорит мне, Миша, провали концерт. Я знаю, что... Но нет у меня аппарата. И я говорю, я позвонил Макаревичу, я позвонил тем. У всех в этот день, не могу взять, ни у кого аппарат. Это же просто, обсвистят, просто закидать, все повстают. Он говорит, повстают, но деньги-то они за билеты сдали. Я тебя поддержу, нормально. Я объясню. Потому что тогда же советские времена были. Тогда просто так концерт провалился, не уволят. Но если ты снимаешь концерт, я обязан по статье тебя убрать. А я говорю, я гордый, я музыкант. Я не для этого по 10 часов играю, чтобы на мою голую задницу все смотрели. И снимаю концерт. Прихожу в коллектив и что говорю всем? Вы готовы умереть за истину? Все говорят, да. Сняли концерт, всех уволили, все разбежались. Понятно, да? Вот простая ошибка из-за того, что я не понимал свое положение. Я думал, мы музыканты, мы все одно. Главное музыка, а не деньги. Да, когда всех уволили, все говорят, на земле надо семью кормить. Я говорю, как же идея? Мы же все вместе. Нам говорят, мы вместе, но мне туда предложили идти работать. Нет же работы, и нет, ничего нет. Да? Теперь я уже в государственную структуру в то время устроиться не мог. Почему? Потому что все знали, сказали, не берите этого человека. Я был художественным руководителем коллектива. Я получал, знаете, сколько инженер получал в то время? Помните, 110-115 рублей. Концерт сольный я получал 22 рубля. Сольный концерт в день. 10 концертов 220. 40 концертов. А если гастроль, если идут чаевые и так далее, там, как это не чаевые, а на проживание еще давали по 3 рубля. Командировочные. У меня отец, директор института, получал меньше меня. Понимаете? И вот это все и разожгло, вот это неправильное понимание себе. Понимаете? Провалил концерт. Это еще не конченная жизнь, правильно? Есть система, и в ней надо что? Существовать. Или должны быть какие-то объективные, не субъективные причины, по которым что? Я могу бороться с этой системой. Правильно? Мы иногда не хотим платить взятки, обижаемся, дуемся на этот мир. А что, мы сильнее его? Это затравочка. Итак, это первая идея. Значит, так, сознание – это первое знание о себе. Да, мы уже об этом говорили. Знание о себе. То есть, чем лучше я знаю себя, тем больше гармонии, тем больше счастья. Согласны, да? Теперь второе, что такое сознание? Я личность, осознаю мир вокруг себя. Это тоже сознание, правильно? Если у нас не будет сознания, мы не будем осознавать, да? Мир вокруг себя. А чем мы познаем мир? Кто знает? Психикой. Психика. Так вот, смотрите, сознание и психика – разные вещи. Значит, сознание – это осознание себя как личности и осознавание этого мира с помощью психики. Психика – инструмент познания мира. Запишите, психика – инструмент познания мира. Если психика ненормальная, то весь мир вокруг нас какой? Странный. Да? Если психика у нас не в норме, правильно? Да? Мы как мир видим, какие-то все странные. Да? А может, у нас что с головой, да? Да? Итак. Смотрите, я осознаю себя через призму своей личности. Правильно? Соответственно, окружающий мир я вижу тоже, что через призму своей личности. То есть я окружающий мир познаю как? Субъективно. Мое представление о мире субъективно. Вы скажете, что ты там это одно и то же говоришь? Почему это важно? Потому что мы пытаемся приписывать абсолютное видение себе. Все мужики, что? Сволочи.
Государства все плохие. Да? Что еще там? Понимаете, да? Мы из частного опыта пытаемся сделать закон, потому что мы не понимаем, что мы видим мир через призму личности, через свои собственные фильтры. Знаете, есть люди, у которых низкий болевой порог, а есть у кого высокий болевой порог. Есть люди, которых можно мучить, они только порезали, прям, и пошел. Да, да у тебя ничего нет, тут, вот я такой, я не могу, малейшая боль, там. Понимаете, такой порог. Поэтому для меня все больно. А для кого-то вообще ничего не больно, да? И дерутся, у меня сын там дрался, все, ему все по барабану. Понимаете, я не могу вообще такое представить, выдержать такое количество ударов, которые он там за бой один выдерживает. Правильно? Поэтому сейчас самое главное. Видите, как интересно устроено. Вроде как все понятно, но мы не умеем это применять. Что такое одиночество? Меня что? Никто не понимает. Согласны? Теперь. Как действуют наши чувства? На что они распространяются? Скажите мне, кто-то может сказать? На что ваши чувства действуют? Где их границы? Ваше тело. Я ощущаю своей рукой, осязанием. Вот, в моей руке приятно. А как ей приятно? Как тому мне приятно. Кто-нибудь понял, как мне приятно? Вот, больно. Кто-нибудь понял, как мне больно? Нет. Вы должны ударить. И все равно у вас будет по-другому. Значит, когда я говорю, я так вас люблю, что вы думаете? Ну, это, наверное, вот как я. Значит, мы вообще можем ли понимать друг друга? С трудом. То есть личностный характер познания мира, личностный, означает, что если мы серьезно этим не занимаемся, то мы одинокие живые существа. И это иллюзия, что нас кто-то понимает. Потому что наши чувства распространяются на наше тело. И мы мыслим, да, я понимаю, как тебе больно, потому что мне тогда было, меня тоже бросали. А ну да, это как было, это вот так было. А вот когда я любила, я вот там то, я тебя понимаю, я тоже любила. Да, на самом деле не любила, это как она понимает, это вообще не так. То есть, когда начинаем разбираться, говоришь, подожди, я не об этом, ты что-то там видишь, ой, меня никто не понимает. Муж с женой ставит в ЗАГСе, да, ой, я тебя так люблю, и она под это вкладывает свои понятия. Да? Завтра он не соответствует этим ценностям, да, она говорит, я тебя не люблю. Подожди, ты же сказал, что любишь. Ну, я люблю вот такого Васю. Там, да, да, ты что, оказался дома, ты что, это вообще хорошо, да? Или он, да, ее такую любил, он там подтянулась, оделась, платье, все, пришла домой, халат одет. Реальность-то какая, да? Кто-то видел же себя раздетым, да, дорогие мальчики? Женщины, извините, да. Уже что-то как-то не так все и красиво-то, да? Но он-то не видел, ему нравится, да? Иллюзия. Итак, оказывается, существует метод, с помощью которого я могу почувствовать вашу. Вы можете почувствовать мою. И мы сможем убрать это одиночество. Но о чем мы пока говорим? Это практика будет, кто захочет. Что сейчас не надо мне говорить, что мы не одиноки. Разве вы понимаете, что я испытываю к вам? Вы думаете, он так говорит, это потому что я тоже так говорила, если да, ну понятно, артист, музыкант, они там умеют это, да. Никто из вас сейчас не понимает, зачем я даю вам лекцию. Какая сила на это лежит. Потому что вы исходите еще из своего опыта. А у вас нет этого опыта. У вас нет этого знания. Вы не занимаетесь им 25 лет. Вы не проводили по 2 года в монастырях в медитации. Откуда вы знаете, что, зачем я это делаю? Понятно, да? То есть должны какие-то быть критерии, позволяющие нам выходить за пределы своих чувств. Правильно? И это непростая вещь. Согласитесь сейчас с этим. Поэтому на сегодняшний день мы принимаем, что то, что мы испытываем одиночество, что окажется вещь-то абсолютно нормальная. В ней нет ничего странного, исходя из того, что у нас просто нет элементарного образования. Да, что мы пытаемся, что психологи позволяют? Они
пытаются нам на уровне психики раскрыть, как все происходит. Да? Говорит, ну знаешь, что чувствует этот человек? Ну это вот как ты, когда вот так. Да? Ну представь, это вот мама тебе так сделала, теперь ты делаешь так мужу. Если бы мама так не делала, муж бы так, расстановки там всякие, да. Но ведь это некое подобие, все равно через призму своей личности. Поэтому в конечном счете, если мы не научимся понимать друг друга на некотором другом уровне, на тонком, который мы еще пока не проходим, да, то в конечном счете в 50 лет, ну да, ты моя жена, хорошо, что там. Я все равно один. Я один в этом мире. Пришел и уйду. А каково жить одному? Какое у нас будет счастье, если мы живем одни? Если внутри точное чувство, что никто меня не знает, и никому я не могу сказать. У всех есть секреты, которые нельзя никому сказать. Почему нельзя? Разве что мы? А потому что никто не поймет. Мы не верим, что это вообще можно понять. А как же? А кого же любит тогда в нас? Кого? Какой-то образ, который она что? Придумали. И поэтому говорим, пусть эта иллюзия будет. Пусть она будет, да? И поэтому, когда что? Когда нас узнают больше, чем мы хотим, потому что мы хотим соответствовать иллюзии. Пусть он думает, что я такая целомудренная, пусть он думает, что я такая, да, пусть думает. Не дай Бог, скажете ему. Да? Ты же моя подруга, никогда меня не выдавай. Ой, Господи, да? Так он же не тебя любит, то, что он придумал. А что ты любишь, ты его знаешь? Что он там с пацанами говорит, когда тебя нет? Что он вообще о тебе думает, ты знаешь? А я не хочу знать, мне не надо. Но одиночество-то есть. А то, что страус засунул, дети так прячутся. Видите, как дети прячутся? Круто же, да? Давай поиграем, да, прям бам под подушку, поп торчит. Так, где же моя дочка? Да? И вот все там. Ну, детство-то кончилось. Попа-то на поверхности. И мы это знаем. Дети не знают. Как у них там, да, хитро. Итак, одиночество вполне естественная проблема этого мира. Теперь добиваю вас совсем, да, чтобы стимулировать дальше. Значит, несмотря на то, что я вас добиваю совершенно необратимыми такими истинами, абсолютными, поверьте, есть вариант. Иначе бы я не стал бы открывать такую правду. Знаете, как врач. Хороший врач, если он говорит, у вас рак, и улыбается. Ну, что он знает, как вылечить. Но когда врач не знает, и болезнь неизлечима, у кого проблема? У врача, правильно? Как же ему сказать-то, что делать-то? Поэтому, так как болезнь неизлечима, поэтому я так шутя говорю на такие серьезные темы. Значит, наверное, на сегодня последнюю тему, которую я вам дам. Без чего счастья быть не может. Да? Очень важный момент. Сейчас все со мной согласимся. Мне самому это пришло, не просто эта идея. Я собирал, то есть строил студию, оборудовал ее одному бизнесмену, Северодвинский, Архангельский, такой серьезный человек в администрации был. Его серьезность выражалась в том, что он снял мне трехкомнатную квартиру для всей семьи, мы там жили полгода, пока все это не сделали, как работа моя была. И мне было холодно. Я говорю, Южный, что я не могу так жить. Он говорит, пойми, здесь у всех зарплата чуть ли не 1000 рублей. Они не платят за отопление, поэтому все эти ТЭЦы городские, они просто поддерживают, чтобы батареи не разморозились, не полопались. Но никто не будет давать нормальное тепло. Я говорю, что? Я с замороженными мозгами не могу жить. Тогда я уезжаю. Он пошел и оплатил долги всего района, чтобы мне было тепло. Понятно, масштаб человека, да? И, соответственно, такие люди, они очень любят кичиться, с кем они. То есть он меня везде возил на своем там Лексусе, а там Миха, там это крутой, там режиссер, там гитарист, там все стоит. Под Сантану сейчас вам сыграет, будет круто, там мы вот с ним там делаем, все, в общем. Ну, себя надо прославить за счет кого-то, правильно? Все нормально. Короче, в определенный момент мы попадаем с ним в такую ситуацию, где много его друзей, и там с телевидения были люди, была одна женщина из Министерства культуры. А я не пью, не курю, ничего там не ем, сижу водичку среди них.
Он говорит, Миха странный, он не пьет, не курит, работает по 12 часов, всех, кого 2 запоя у меня режиссера ушли, говорит. Он энерджайзер там, нереальный там. Она говорит, вы ёбаете? У нас ПТУ, я отвечаю за ПТУ в районе, да-да-да, не в районе, а в городе, вот, в области даже. Мы их иногда собираем на духовные программы. Я говорю, как на духовные программы? Ну как, просто приходим, мы всех их отвозим в одну... Я говорю, насильно, что ли? Духовные насильно? Да, говорит, надо просвещать людей. Я говорю, какие странные методы. Он говорит, да вы поймите, там в каждой семье по алкоголику людей надо спасать. Вот вы нам расскажете о духовном пути йоги. Я говорю, я готов рассказать, но как я могу рассказать это детям, которые не хотят меня слушать? Как это можно заставить? Вы же сюда добровольно пришли, правильно? Поэтому я могу вам рассказать, у нас есть с вами договор. Но я же не стою на улице с полицией, милицией, не загоняюсь в автобус. Слушайте, я сейчас на духовную тему сказал сесть и слушать. Смешно же, правильно? Она говорит, это мои проблемы. А вы должны делиться. Раз вам там Бог все это открыл, раз вы такие, вот если бы они все не пили, как вы, и так далее. Я завелась, короче. Я, значит, этому своему шефу говорю, Игорь, вот так, ты же, говорю, сам со своей всей рекламой, вот я теперь должен тут проповедовать. Он говорит, супер, круто, буду знать наших. Но я тебя одного не пущу. Я говорю, что значит? Поедешь с моей охраной, вдруг что случится-то? И что я тут, я за тебя не расплачусь. И я говорю, ну ты представь, я должен как духовный человек, да, давать программу, а ты мне своих шкафов не даешь, привезешь меня на Лексусе, который единственный в городе. Ну ты соображаешь? У них не то, что машины, мотоциклами. Ну, мотоцикл это круто. Мопеда. Говорит, ничего не знаю. Или ты едешь с нами с охраной, или вообще не едешь. И вот я приезжаю к этому клубу, а они уже поставили этот кордон, дети там загнаны, входят такие ребята в пиджаках, везде меня проводят. Даже эту женщину остановили, все, стойте здесь, она нельзя. Все, он будет говорить, все, микрофон покажите, там что, микрофон. Я ухожу на сцене, передо мной сидят пацаны, все девчонки. При этом, знаете, как друг друга там, по уху там, все поворачивают. Ты ходил там. Господи, думаешь. Я говорю простое русское слово. Здрасте, ребята, да. И это слово вот так останавливается. Я первый раз ощутил силу слова и энергии ментальной. Они его остановили. Да пошел ты. И они мне не сказали это, они подумали. Здрасте, ребят. И вот это слово так бум мне назад, и рот заклеил. Вот у вас прям сердца открыты. У меня говорится, понимаете, вы впитываете. А тут наоборот, понимаете, да? Их же насильно позвали. Фига себе, мужик на Лексусе приехал, да? Извините за русское слово, бабла там навалом, да? Но я их языком пытаюсь, извините за такие слова, да? И что нам тут будет вещать? В их представлении любая духовная практика это лишь лишний способ эксплуатировать людей, правильно? Все попы там, но они же ничего другого не знают, правильно? Что там, как? Я не ругаю попов, я говорю, как они думают. И я попал. Я стою перед ними. Они разваленные сидят, ржут. И это бегает по рядам там. Ну, вот это министерская женщина там. Ребята, послушаем, это очень известный человек. Ага. Йога, шмога там. Давай. Я просто честно скажу, я молиться. Начал молиться, говорю, Господь, ты меня сюда привел зачем-то. Но я твой инструмент, вот я инструмент единения. Ну, где? Бах! Вот как переключило. Как в жизни вело куда-нибудь, да? Вот, переключило. Я говорю, ребята, хотите, я вам расскажу, как я добился такого успеха? Вы знаете какой-то Lexus? Там пневмоподвеска. Мы ехали из аэропорта 160, вообще ни одной кочки. Там вот такие дороги вообще нет просто по тем годам. Это 99-й год. Понимаете? Все раз. И это полезло. У нас о йоге лекция, да, тут уже это охранник. Все, Михаил Ильич говорит, все, не подходит. Все, сказали, все. Отойдите, женщина, отойдите. Я говорю, охранники, ну, хорошо, работа. Охрана-то нужна, оказывается, была. Я возмутительно там, она начала там сзади заходить. И я говорю, давайте, я вам расскажу, как я добился успеха, как рассказываю там, где я был, а я много где был в тому времени, Австралия, Новая Зеландия, ля-ля-ля, тополя там. Я говорю, давайте так,
Для начала у каждого должна быть цель. Правильно? Вообще-то. Кстати, это одна из аксиом. Человек, у которого нет цели, не может быть счастливым. Это аксиома. Итак, я им говорю, должна быть цель. Строим цель. Кто хочет дом на берегу Тихого океана? Тихий океан, это вот так, вот так, вот так. Вода такая, такая, такая. А рассказываем цвет воды. Вы знаете, океаны отличаются по цветам. Я это немножко. Вот такие уши. Все. А машину ловим такую. Да, говорю, машина такая, так музон такой, там все. Одежда такая, рассказываем, какие бывают джинсы. Они даже этого не знают, какие разные джинсы бывают. Там такие, сякие. Так, все, какую музыку слушаем. И, кстати, не так много и захотели. Мы там построили небольшой сад, бассейн у дома. Все стандартно, кстати. Уложились там, я так посчитал, в $1100. В $1100 вполне уложились. Счастье построили. Все, значит, они у меня едут на хорошем кабриолете, определились в BMW, там все тоже не заморачиваются, ребята. Понимаете? Есть же Bentley и так далее. Ну ладно, BMW, думаю. Неплохо. На счет положили. Ребята скромно, $50 000. Я говорю, все хотят? Да! Говорю, кто хочет? Поднимайте руки. Все подняли руки. Вот лес рук. Вот тут для меня. И я говорю, ну и что дальше-то? Я себе внутрь-то говорю, Господь, иди дальше-то. Что спрашивают-то? Меня несет. Куда-то принесло. Я стою. Хопа! Я говорю, а кто-нибудь откажется от этого без насилия? Вот такое условие в жизни случится, что вот это скажешь, что не надо больше этого. А что, если там кого-то украдут, убивать будут? Нет, без насилия, говорю. Никто вас не пытает, никто ничего, никаких к вам санкций нет. Но вот одно условие в этом мире такое, что вы сразу от этого откажетесь. Кто не верит, что откажется? Все, раз, лес рук. Вот тут чудо произошло. Потому что вы сейчас чьи глаза видите? Мои, а я ваши. Правильно? И теперь передо мной сидит 400 подростков, которые уже не дерутся, которые говорят, нет, мое счастье. Я хочу его. Идите вы все. Если меня бить, пытать не будут, я не откажусь. Готовы, да? Нет других живых людей. Я им говорю. Нет живых людей. Вы один в этом мире. И вот тут. Нет, все равно. А нафиг. И руки вот так начинают падать. То есть у них сбивается вот эта вся программа, заложенная социумом, что без отношений счастья нет. И дальше я им говорю уже простые вещи. Что вы делаете? Что делает этот мир? Эксплуатирует кого в этом мире? Нас с вами. Мы друг друга эксплуатируем. А пытаемся наслаждаться чем? Вещами. А что говорит Писание? Эксплуатируйте вещи. Вот эксплуатируйте вы этот стул, эксплуатируйте этот компьютер и наслаждайтесь чем? Общением с людьми. Потому что если вы для людей мертвы, и так одиночество, а если вы еще труп для всех, ну если вы завистливые, гневливые, жадные, то кто хочет с вами общаться? Я ему говорю, вы сидите, он, говорит, сидит парень, а ты его взял, говорю, унизил. А он тебе ответить не может, он слабее тебя, правильно? Но о чем он думает? Он не хочет, чтобы ты был живой. Значит, ты для него уже мертвый. И так как все пытаются друг друга эксплуатировать, то в конечном счете мы живем в каком мире? В мире мертвецов. Когда мы разводимся, когда наша жена перестает быть нашей женой, или муж нашим мужем, когда приходит предел этой эксплуатации, когда человек говорит, все, ты мне вот где, что значит ты мне вот где? Он не говорит, что он хороший или плохой, другой вопрос. Все субъективно. Мы уже говорили, сознание субъективно. С нашей стороны, конечно, он плохой. Конечно, да? Правильно? Но он говорит, вот ты мне где. И он что? Умирает для вас. Он говорит, ты для меня мертвый, нет тебя в моей жизни. А помните эти цветы, помните эти букеты, помните, как старались. В какой момент вдруг вас никто не встречает, когда вы домой приходите? В какой момент? Когда эта эксплуатация, да, становится невыносимой. И такая тишина. И дальше о йоге пошла речь. Все. Они готовы. Им сбили программу.
Так вот, самая большая проблема этого мира, что с нами сделали со всеми? Из нас сделали общество потребителей самого низкого уровня. Через что? Через общественное мнение. Посмотрите на одежду, в которую мы ходим. Большинство этой одежды, если бы 20 лет назад мы бы ее одели, над нами бы смеялись. Ну, эти вот джинсы, знаете, на краю задницы, да? Вот там кто скажет, ну, молодежь, да, придите вы в мою школу, где все ходили тоже в джинсах, в клешах, на платформе, вот с такой вот открытой попой. Да вас засмеяли бы. Или остроносые эти длинные ботинки были, или туфли, правильно? Или сейчас ходят женщины какие-то, знаете, такой платформы с таким вот каблуком, так вот ходят. Ну, бред же полный. Но ведь покупают. Свои деньги тратят на что? Потому что навязано социумное мнение. Это круто. Вы обратите, через что нас имеют? Просто через мнение. Ты что, так все делать нельзя? Ты что? А что мы делаем с детьми? Вася, пойдем домой, на пляже. В Сочи же живем, правильно? На пляже. Мама не может, сын сидит, там что-то делает, пилит, да? Вася, пошли домой. Вася маму не слышит. Вася говорит, Вася, посмотри, а все дети уже ушли. Все. А ты что, один будешь? Все пошли. Все уже кушают. Все уже спят. Ты же из стада, Вася. А что такое личностный подход? Вася, посмотри, а мама-то устала. Ты любишь маму? А маме тяжело. Ну, ради мамы пойдем. Мама хочет пописать. Мама не может, как ты тут сесть пописать. Пожалуйста, пойдем, да? Ну, ты что, маму не любишь? Маме тяжело, мама хочет покушать. Мама устала, мама разболелась головка. Понимаете? Это что? Это личностный подход. Вася замечает, оказывается, есть мама. А если Вася не заметил мама, мы не можем заставить. Потому что если мы заставим, потом он будет заставлять. Ах, ты не понял, что мама хочет? Вот тебе за ухо, ну-ка пошел. Потом он так же сделает с другими, кто не подчиняется его воле. Да? Поэтому, когда людям говоришь какие-то прописные истины, я же много езжу с лекциями, очень много, вы себе представить не можете, что мне говорят. Михаил Павлович, а что все дураки, что ли? Сколько я вам полезно уже за одну лекцию дал, да? Сколько вас тут сидит? А что, все остальные дураки? Ответ знаете, да? Да. К сожалению. И что такое демократия? Это когда делают вид, что дураки выбирают правительство. Все равно же его никто не выбирает. А почему все с этим соглашаются? Потому что все дураки. И это факт. Но как мы можем помочь другим? Через что? Через общение, высший вкус, правильно? То есть если мы излучаем счастье, если мы излучаем доброту, правильно? Если мы не претендуем, чтобы нас поняли, но изо всех сил стараемся понять других, правильно, то не задуматься, какой человек с ним приятный. А что это он такой? Когда мы с «Жигулей» пересядем на другую машину и не вспомним никогда про это, если на хорошей машине, правильно? А если хорошей машины нет, и «Жигулям» рады. Мне сын говорит, пап, я говорю, встреть там сестру, съездить на мою машину. Говорит, ага, как я потом на своих «Жигулях» поеду? Понятно, высший вкус. И так мы не можем избавиться от счастья в низшем вкусе, не получив высший вкус. Еще один вам закон. Без высшего вкуса мы не откажемся от низшего. Согласны? Поэтому смотрите, допустим, человеку нужно бросить курить. Почему он не может бросить курить? Вы уже знаете ответ. А заменить-то чем? Человек не может избавиться от наркотиков. А заменить-то чем? Человек не может избавиться от чрезмерного секса, там, от пива, от чего хотите, да? Почему? А что делать-то? Сидеть просто тупо в точку смотреть? А теперь представьте себе полного наркошу, бомжа на Мерседесе. Есть для него разница, Мерседес или Жигули? Понимаете? То есть, высший вкус, не дешевка. Нужна трансформация в сознании. Согласитесь. Поэтому, когда вы какому-то человеку говорите, в твоей жизни может быть вот это еще, вот это, он говорит, ну нафига.
Поэтому если знание, еще один закон, не ведет к трансформации сознания, то это не знание. То есть знание должно изменять ваше что? Качество жизни. Только тогда в этом есть смысл. Правильно? А иначе что? Просто информация. Вау, как интересно, каким ты был, таким остался. Зачем тогда тебе это знание? Что это за знание, которое вас что? Не меняет. А не меняет в отношении чего? Гармонии и счастья. Правильно? Если я что-то узнал, но это не изменило мое счастье, не изменило мои качества, я не стал лучше, добрее. Потому что если я лучше, добрее, у меня больше возможностей общения, правильно? А счастье связано с общением. Мы сейчас это поняли. Просто это так дико, когда это вот такие крайности. Да, нет других живых людей, но мы все свихнемся явно. Но сколько из нас свихнулось и повесилось, и убилось, я знаю такие семьи. Женщина родила ребенка, она не справилась с чем? Она не может за ним ухаживать, представляете? Она настолько эгоцентрична, что когда она родила, она впала в стресс. И еще муж попивает, потому что муж тоже обалдел, что жена, оказывается, не любит ребенка, и просто сам иди к нему ночью. Она выбросилась из окна, вы представляете? Не смогла побороть эгоцентризм. Не справилась. Итак, иногда мы можем знать действительность этого мира, но если мы не знаем выхода из этой действительности, что нас делает действительность? Убивает. Поэтому я и говорю, что... Если мы не знаем выход, да, и знаем действительность. Что такие самоубийцы? Я явно одинок. Да? Меня явно никто не любит, да? Я полностью в иллюзии. Да? Кому я нужен? Да таких, как я, рождалось миллиардами, да? Умирают, да? Вот молодое тело, у меня старое, да? Ну и что? Да этих молодых тел, как, знаете, Pink Floyd, пам-пам-парам, пам-пам, как вот диги, штампуют эти тела, понимаете? Выходишь, и все новый, да? Есть в Фейсбуке очень интересно, 3 сестры или 4, 40 лет фотографировались каждый год. Прям каждый год, там 40 фотографий лежит. Кошмар какой, да? Такие 4 красавицы, через 40 лет 4 старухи. Так это со всеми нами будет, понимаете? Этот материальный мир штампует, и если мы просто знаем грубую действительность, но не знаем, как в ней быть счастливым, если мы не знаем этих всех законов, или знаем только часть законов, то мы что? Мы потенциальные самоубийцы. Поэтому люди хотят быть где? В иллюзии. Зачем? Они зачем? Они запрограммированы. Успеем мы разобрать? Да, у нас есть 20 минут на программирование, окей? Значит, мое утверждение следующее, что счастье и программирование сознания невозможно совместить. Что такое программирование? Оно начинается в детстве, да, программирование сознания. Как работает программа в компьютере? Это же программа. Вводишь данные, получаешь точные результаты. Скажите, с точки зрения эксплуатации, если я там бизнесмен, президент, мне что? Вы кто для меня? Ресурс. Этот ресурс должен четко что? Функционировать. До скольки желательно? До 40 лет. Да? Если вы хорошие потребители, то я дал вам зарплату, вы пошли на эти деньги, купили что? Продукты, которые я же и поставил со своей наценочкой. Правильно? Все денежки ко мне обратно вернулись. А вы, гады, экономите. Тогда я вам в пищу кладу определенные, да, там, элементы, которые что приведут? К болезням. И теперь часть этих денежек отдадите за лекарства. Никуда вы не денетесь. То, что вы сберегли, вы отдадите на лекарства. Часть на отпуск, через ту систему гостиниц, которую я же построил, правильно? Они же там все вместе. Да? Теперь за лекарства. А теперь после 50 хватит, пожили. Отдайте за операцию, да, и ритуальные услуги, все. Ресурсы исчерпаны. Кому нужны люди, которые живут больше 50 государств? Зачем? Как происходит эта программа? То, что оно есть, это очевидно. Я не сказал ничего нового, вы прекрасно это знаете. То есть я убрал гипертонию, поняв ее причину, я убрал гипертонию, я не пью никакой химии. Но когда я в Бакулевском центре расследовался, в Мещеряковском,
Они мне сразу кучу химии написали. Я говорю, подождите, а вам еще не страшно? Не, пора. Что вы хотите? 45. Это было 11 лет назад. 45 вам пора. Я говорю, что нельзя? Нельзя. Теперь же надо деньги на лекарства сдавать. Значит, человек работает, угрохивает свое здоровье, да? А потом тратит деньги, чтобы здоровье восстановить. Его можно восстановить? Химией. Убивая печень, да, зашлаковывая там остальные, лимфу и так далее. Правильно? А? Итак, программирование сознания. Нам дают представление о счастье, нам дают представление о том, что хорошо и плохо, и отучают думать, размышлять. Каким образом? Возьмем, что сейчас делают с детьми. Экзамен ЕГЭ, знаете, да? Что там нужно сделать? Галочки. Теперь я вспоминаю экзамен на мехмате. Это 75-й год, тоже программирование уже было. Ну, с точки зрения идеологии, да? Но как-то письменно написал. То есть там, главное, первый экзамен, потому что просто потом приходишь, и на этом огромном здании висят эти такие таблички, вот так вот все крестами черные. Это кто на двойку написал математику? Все. А я на тройку написал. Прошел на устный. Сижу на устном, что-то там решаю. Что-то нарешал, что-то не нарешал. Подхожу, сдаю экзамен. А они говорят, давай первое задание, что там? Я говорю, ну я до конца не справился. Сейчас бы как, все, двойка, пошел вон, правильно? А нет, это университет. Он говорит, а рассказывай. Я говорю, ну вот это так, отсюда вот так, и отсюда вот так. Ну, говорит, правильно, ну и что? Что встал-то? Я говорю, ну вот отсюда вот так. Так ли? Ну подумай еще, посиди. Посмотри внимательно, посмотри, какие есть варианты. Говорю, вариант есть такой. Думай. Есть такой еще вариант. Продумай, посмотри. Говорю, вот так еще. Понял, говорю. Баран, да. Ну, а теперь какие у нас варианты? Иди от противного вот так. Ну, значит, не может быть так, значит, как? Значит, вот так. Ну, вот и решил правильный ответ. Засчитываем. Вторую, засчитываем. 5. Они что смотрели? Думаю я или нет? Понимаете? Поэтому, когда я уже музыканта был вовсю, и меня пригласили в центр Селин Дион, звукорежиссера. Это Канада. И человек, который там работал, говорит, все, давай выезжай, оформим визу. Я говорю, да что-то, надо мне это. Ну, говорит, давай посмотрим. Значит, подали документы на, как это называется, на вид на жительство. И они приняли мехматовский диплом больше, чем в институте Гвейсина. Вот, говорит, поэтому диплом мы ему оформим вид на жительство. Представляете? Насколько было сильно образ? За счет чего? За то, что людей учили думать. А ЕГЭ думающего человека. Человек просто не выспался, ребенок нервничает, не так галочку послал, что дурак. Не поступит. Ну хорошо, он может и дурак, он может за год обучился. Нет, теперь нельзя, теперь надо так, там строгие условия. Если ушел из школы в колледж не закончил, да, ты уже не можешь поступить, и надо там целая система. Для чего? Чтобы любой разумный человек, что? Да. А почему? А зачем нам разумные? Нам нужны люди, которые что? Будут ресурсом для осуществления определенных вещей, чтобы люди что? Были такими культурными, цивилизованными потребителями. Цивилизованными, да, знали закон, боялись его, боялись что-то там. Поэтому как все, как все? Да, мы приходим, у меня жена начинает смотреть сыр, а продавщица говорит, а что вы смотрите? Он говорит, ну прочтите мне, что написано, какие там Е, Б, С, вот эти, да, может там какие-то добавки. Он говорит, он не жирный, нормальный. Вот она запрограммирована, я ничего знать не знаю, что вегетарианство, не вегетарианство. Хорошо, мне говорят, а как же вы вегетарианец? У меня 3 детей, все вегетарианцы от рождения. Да? И они вот сидят, вот моя дочь сидит нормально, вроде не толстенькая, да? Да, вот. И что? Они мне говорят, а витамины же где брать? Витамины. Я говорю, значит, витамины в пище, это я с врачом сижу, говорю, главное. Он говорит, да, витамины главное. То есть врач запрограммирован. Я говорю, а знаете, где больше всего витаминов?
Она начинает мне перечислять продукты. Я говорю, нет. Вы как врач немножко биохимию должны знать. Да, я понял. В испражнениях человеческих больше всего витаминов. Ну вы что, дурак? Я говорю, нет, тогда японцы все дураки, потому что они сейчас из испражнений делают вид соевого мяса. Ну, только не соевого, его перерабатывают. Ну, кто же из нас будет это есть? Но уже доходит до такого маразма, потому что там больше всего минералов, аминокислот. А как они объясняют, что йоги живут? Я лично видел человеку 160 лет, ребятам, чашка риса и стакан молока в день. Какие аминокислоты? Какие витамины? Но ведь нам это чисто, четко впарили. Все смотрят состав витаминов, иначе волосы вылезают. Да? И вылезают же ведь волосы. Но мы почему-то верим, что они вылезают от того, что магния не хватает. А избыток магния ведет к потерю кальция. А кальций да-да-да там и так далее. То есть наоборот кальций усваивается на самом деле от магния. Но неважно, там целая цепочка, все нарушают. А и нарушает. До 40 дотянешь. Понимаете, программирование. Что мы делаем в семьях? Мы приходим и говорим сыну, ты должен вот так делать. Ты должен получить это образование. Ты должен это делать. Он говорит, мама, а ты счастлива сама-то? Не перечь. Я, между прочим, твоя мать. Что это за слова? Программирование. Мы говорим, не надо тебе думать. Мать – авторитет. Отец – авторитет. Сказали, пошел делать. Что должен ребенок? У него два варианта. Или конфронтация, но тогда, что он может, он зависит от родителей. Да? То есть, когда определенные вещи... мне повезло, меня тоже программировали. Но я понял, что они меня любят. И когда меня программировали, я уходил из дома. Обходил дом, забирался в подвал. Они меня искали с милицией. Там компотик, открой буль-буль-буль. Я знаю, что меня любят, все это фигня. Да? Но многие же этого не знают, поэтому ломаются. Понимаете, ломаются дети, ломаются. Они говорят, а что я могу? Мама сказала, это разве твоя природа? Я знаю банкира в Москве, который мечтал еще в моей молодости быть бас-гитаристом. Знаете, по какому принципу он выбирает работу? Где бас-гитару может держать? Результат он спился. Но мать ему сказала, или я, или бас-гитара. В нашей семье бас-гитары не будет. И что он стал делать? Он стал подавлять меня. Ты зачем бросаешь моих мать? Моя мать права. Потому что ему не хочется одному. Да? И всю жизнь он чего? Больше всего его расстраивало мои успехи как гитариста. Правильно? И это просто он не мог видеть. Да? Но он не мог пойти против матери. Не мог. И чем кончилось? Интереснейшая история. Когда мать стала старой, стала бояться смерти. Он мне позвонил. И говорит, слушай, надо что-то сделать, она с ума сходит. Но ему некомфортно было, то, что она сходит с ума. Я к ней пришел, и как? Пошел вот это все говорить. Так она в меня влюбилась. И она начала ему говорить, вот из Миши человек получился. А ты как лохом был, так я и остался. И начала его гнобить, как и гнобила. Что он сделал? Он сделал все, чтобы он больше со мной не встретился. Результатом она умерла в невежестве. И ее же программирование, собственно, сына, да, сделал так, что сын не дал возможность матери, да, так и обрести гармонию. Она умерла в страхе, в жутком, обкакалась, описывалась в момент смерти и так далее. Тяжелейший процесс. Понимаете? Поэтому мы программируем, мы навязываем своим детям, своим близким какие-то наши представления. Хотя кто из нас счастлив? Какое у нас есть право на чужую свободу воли? Скажите, чего нас никогда нельзя заставить? Ни при каких условиях. Всех до единого. Любить. Кто-то может кого-то заставить любить? Можно нас поставить на колени? Можно. Можно нас, чтобы мы лизали пол, ели собственные испражнения? Можно. Но любить нельзя заставить. Последний вам пример, юморной из этой серии. Этот же бизнесмен, который в Северодвинске, пишет у меня в студии альбом. Он уже совсем раскрутился, уже крут, уже Северодвинск не надо, уже Москва, уже Америкой попахивает. И, значит, поет там песню, раз телефон, красная линия, вот 3 телефона, красная линия звонит, надо остановить запись, берет телефон, да, из посольства испанского звонят, дети, конечно, в Испании, в Италии, там все понятно, где же еще, правильно? Справки какой-то нет, из-за этого завтра ничего не получится. Он говорит, не вопрос, сейчас решим, набирает телефон,
Северодвинск, секретарю, второму, третьему, пойдешь туда, там дашь денег, там тоже дашь денег, скажете от меня, справку возьмете, на самолет 7-часовой вечерний поставите, в 7 часов вылетает с Северодвинска самолет. День прилетает. Шофер езжает в аэропорт, встретишь справку, все привезешь. Мне говорит, о, вот так все работает, понял? Этот материальный мир, и он мне нравится. А ты йога, Бог там. О! Мышцы, да? Ноги, руки, да? Все, поем, да, поем все эти вот шансоны, мансоны. Шофер звонит по красному телефону. Ну чё? Как не поставили справку? Что происходит-то? Ты чё, обалдел, ты пропустил? Ты чё, меня каждому там 10 тысяч долларов обходится на 3 детей, значит, соответственно, 30 тысяч долларов я что, терять должен? Как не прислали? Бам-бам-бам на завод. Да вот у нас понос там золотых секретарь туда опоздал, этот врач там то. Вы чё, блядь, все обалдели, вас кормлю, пою, всех уволю, порублю, порежу там, все. Но путевка-то пропала. Петь он уже не может, уже мир плохой. Сел, давай чаю. Потому что пиво нельзя мне. Что нельзя, давай чаю. Сидеть. Вот сволочи, да? Мы не сволочи люди. И я этим даже это устроил туда, то сделал то, ту дуру туда. Понимаете, все гады, дуры, уроды. И он, благодетель, всех везде поустраивал. Кормит, поет. Значит, дает работу. Эту уволю, тому, блин, накопчу, да, а это у меня вылетит из больницы, что, видите ли, она там где-то на процедурах справку не дала, да? Ну, в сердце что-то. Я сижу, с ним пью чай. Не, ну ты мне, Йог, скажи. Ну что, не прав? Я ж вижу, ты подфаниваешь. Подфаниваешь, значит, я как бы, ну да. Не, ну что не так? Я молчу. Говорит, тебя не трону. Тебя не трону. Все, ты табу. Не, ну да, так по-честному. Я говорю, Игорь, у меня есть право, да? Нормально, ты готов? Да, давай. Я говорю, не, ну так, чтобы без обид. Да. Я говорю, никаких санкций, да? Никаких. Кончай там, давай. Я говорю, просто тебя никто не любит. Понимаете, вот что-то в этот момент до него дошло. И я ему рассказываю, как мы с детьми поехали на Волгу, и я поставил новые колодки, и, короче, не закрутили суппорта на машине, и я на скорости под Тулой начинаю обгон, но мне тормоза уходят, они просто развалились. Вместе там, еле спаслись, короче. Так ребята на сервис позвонили, они собрали целый багажник, детали, а вдруг у него еще и это. Приехали под Тулу, починили, денег не взяли, уехали. Ну за что, Михаил Ильич, какие деньги, ну что вы меня обижать, мы хоть смогли что-то для вас сделать. Это любовь на свете. И не хвастаюсь, это факт. Да? Нам бы посидеть вот рядом, пообщаться. Понимаете? А так, во сколько нам обходится, вот вы уроды, которым я тут все, да, делаю, во сколько мне бы это обошлось? Я говорю, Игорь, ты можешь себе представить, во сколько тебе денег это вылилось? Вызвать, да, погрузчик, туда-сюда, уже сорвана поездка, да, ну и так далее, понятно, да? Я говорю, дорогой ты мой, ты можешь поставить охрану не только на каждом этаже, а везде под мышкой, между ног и все, где хочешь. Но я твой повар, я тебя не люблю. И ты будешь есть мою харкотину каждый день. Говорит, как? А вот так. Я все найду место, где плюнуть. Или я зайду в туалет, пописываю на пальцы. И ты будешь мою мочу пить. Сколько бы у тебя не было денег. Это же смешно. Итак, никогда никого не заставляйте вас любить. Потому что это ведет только к страданию. Это противоречит нашей природе. Запомните это пин-код. А как же мы это хотим? Как же мы это делаем? Да? Когда нас не любит, мы что? Мы выставляем счета друг другу. А при этом знаем, что нас невозможно заставить любить самих. А мы что ли лучше? А он, гад, предал меня. Я ему всю молодость дал, он ушел. Гад. А вы что, не можете уйти? А вас не может так переклинить, что да, и сил никаких нет. Любовь же дело такое. Еще, кстати, не знаем, какое.
Никто из вас не даст определения любви. А отсюда мы ищем что? Не знаю что, где, не знаю где. Кто не даст определения любви? А вот Писание дают. И когда я вам дам определение любви, вы все скажете, блин же, как же это точно, как же это правильно, это 100% истина. И в одном этом определении любви уже заложено, что нельзя делать. А когда мы не знаем, что такое любовь, мы просто какому-то чувству доверяем. А иногда будет вожделение, правильно? Оказывается, потом не любовь, оказывается, я и не любил. Бывает же такое? Я когда первый раз влюбился, вау, когда первый раз, знаете, даже первый раз, ты не знаешь, что это такое. Вау, она мне говорит, я тебя больше не хочу. Я думаю, на чем повеситься? Да? Мама там, сыночек там страдает. Меня, значит, в 8 классе увозят под Николаев на турбазу, потому что, мальчик влюбился, и любовь такая тяжелая. Да? И прям вот меня привезли, и такая девушка вышла классная, говорит, привет, привет. И я забыл сразу про ту и эту, уже нет проблем. Я поразился сам, думаю, ой, я вот это ой себе помню, такая классная вышла короля Маля, думаю, вау, все. Думаю, а что это было-то тогда? Жить прекрасно. И за ней новая прекрасная жизнь. Но каждый раз как первый класс. Прям навсегда. Но я прожил со своей женой 20 лет, никаких измен. Любовь есть, но она не дешевка. И она совсем не то, что мы часто под ней подразумеваем. Понятно, да? То есть мы видим, что многими понятиями, которыми мы пользуемся, мы даже им определения не знаем. Вы понимаете вообще, что происходит? Я еще поражаюсь, что вы пришли. Вы сейчас сами поражаетесь, что вы пришли, да? Потому что мы настолько все зазомбированы, что можно, как можно стать счастливым. Да это невозможно. Что такого могут нам сказать, чтобы мы стали счастливыми? Ну что такого могут сказать? А разве я сказал что-то новое? Но сколько нового мы услышим. И при этом это все старое. Почему? Потому что нас тщательно от этого знания что? Охраняют. Да, на сегодня тогда все. Да? Значит, что у нас будет? 22-го я улечу в Москву с лекциями. До 22-го мы будем заниматься по 2 раза в неделю. Чтобы раскочегарить вас. Я еще работаю с вами по чакрам определенным образом. Тем, кто в интернете, им тяжелее. Да? Но они были у меня на лекции по благости фестивалю, тоже снова проходил, они там были. Дальше у меня есть ребята, кто со мной уже 15 лет на этом пути. Да? Они здесь со мной переехали из Москвы сюда. Роберт. Я наговорю определенные вещи, он вам поставит для вас информацию, и он с вами ее разберет. Окей? Пока меня не будет, он проведет одно занятие. Потом я опять приеду, опять я с вами. Потом опять я уезжаю, там или Жанна, или он, они с вами будут прорабатывать определенные задания, которые я буду давать. Окей? Пожалуйста, додержитесь хотя бы до практики. Все в ваших руках. Вот что интересно. Что Ленин говорил, жить в обществе и быть независимым от него что? Нельзя. Я вам покажу, что можно. Но это не дешевка. Давайте мы себе пометим, что счастье, как это сказать, получить счастье, это не дешевка какими-то русскими словами. Сами там поймите, что получить настоящее счастье, это не дешево. За все мы же платим. И знаете, как интересно, в Писаниях есть такое сравнение, что на рынке, где бижутерия, всегда большая очередь, куча людей. Но там, где истинные бриллианты, очереди нет, потому что дорого. И вот интересно, так мир устроен, что там, где настоящее знание, это всегда дорого, мехмат, это дорого. А вот я вам скажу, в Гнесинах я поступал в 88 году, или в 87-м, уже не помню. Это был второй год, как открылось эстрадное отделение. Второй год. Со всей страны музыканты, гитаристы раньше не имели высшего образования, а для СССР, для всей этой системы высшее образование, это все, это деньги, это положение. Поэтому я когда приехал, 40 человек на место. Берут 2 гитаристов.
80 гитаристов со всей страны приехало, а возьмут 2. Поэтому педагог, который меня готовил, говорит, если ты просто будешь играть даже там Аранхуэзский концерт для гитары с оркестром, я спал, крупная форма, 40 минут музыки наизусть, не считая этюдов всего, и надо и при этом эстраду показать, и классику, то есть экзамен адский, плюс сольфеджио, двухголосный диктант и все тому подобное, нагрузки бешеные. Он говорит, если ты просто сыграешь, мы не пробьемся. Давай исходить из того, где у тебя супер преимущество. У тебя гитара за $4000, и таких ни у кого нет. Значит, мы должны показать, что у тебя есть звук такой, которого нет никого. У тебя комбик, ну, то есть инструмент, там у меня был Fender, американский, по всем там. Поэтому аранхуэзский концерт будем играть не на классической с нейлоном гитаре, а на электро, на твоей банке, которая просто таких денег стоит, что педагоги не видели. Так они не могли остановить. Я играл, понимаете, они не могли остановиться. Они говорят, офигели, просто все, это мы берем и все. Но это даже финансово мне стоило. Понимаете, я не мог работать, мне надо есть нечем. Понимаете, мы за все платим. И что нам, на что нас запрограммировали? Реклама как действует? Ой, такая толстая бабка им стоит, да. Ой, вот эти таблеточки сразу покупают. Конечно, сразу покупают. Ешь, что хочешь, пей, что хочешь, похудеешь. Не похудеть. Понятно, да? О, там простатит, вот это простомол, да, очень просто, да, и будь мужчиной, ага, фигиной. Никаким мужчиной вы от этого не станете. Понятно, да? То есть вот этот бесплатный сыр, он где? В мышеловке. Вас никто не собирается лечить, из вас собираются вынуть деньги. Поэтому медицина и вот это знание, которое даю я, оно не может быть за деньги. Это противоречит морали этого знания. Настоящий врач никогда не возьмет с вас деньги. Вы можете ему пожертвовать, если он вас вылечил. Но он почему не берет деньги? Потому что он должен вас лечить, а не думать, понимаете? Как вы приходите, причем у меня грибок, тут что, тут грибок. Он вам мазь. И приходите на встречу. Заранее дают мазь, которая не будет работать, потому что за прием 700 рублей. Так что сразу-то не дать правильному социальному, что он тебе заработает? А вдруг вылечится, да? Понятно, да? Поэтому все превратилось в другое. Вас не лечат, а выжимают деньги. И мы с такими же становимся, правильно? Нас же выжимать деньги. Мы начинаем выжимать. Так вот, есть еще один закон счастья. Какое сознание, такое окружение. Запишите его, да, в завершение. Какое сознание, такое окружение. Если жена говорит, мой муж козел, то она кто? Козлиха, коза. Все, ребята, закон. А что это ты с этим? Почему вот этот человек с этим человеком не живет? Потому что какое сознание, такое окружение. Следовательно, если мы не поменяем сознание, окружение не поменяется. Понимаете? Если я говорю, что я не обманываю, он говорит, как же ты можешь выжить в мире, в котором все обманывают? Нет, я просто не буду жить в мире, в котором все обманывают. Меня будут окружать люди, которые не будут обманывать. Потому что какое сознание, такое окружение. Ну мы как говорим, ну мы же в волчьем стаде живем, значит по волчьи воем. А зачем вы там живете? А нет же, негде больше жить. Да что вы говорите? Да пусть нас 20 будет. Да? Все. Почему мне говорят, почему вы делаете страховку в Москве? Потому что мне бесплатно. А почему мне бесплатно? Потому что какой я, такие люди со мной. И я этой женщине, страховщице, говорю, вы стараетесь, сочинский коэффициент ниже московского, вы разводите. Зачем? Да вы поймите, как же выжить, как я, говорю. Она не понимает. Она думает, ее разводят сейчас, чтобы она мне там сделала со скидкой, и я сам этим заработаю. Понимаете, в чем дело? Вот она где. Но надо мужество. Правильно? Вот так закрыть глаза, да? И попробовать. Но мы не закрываем глаза, мы получим знания. Мы получим знания, мы получим законы. Я прошу вас не соглашаться с этим. Вот так. Ой-ай-ай. Да? А нет, а вот, а я так думаю. Ну, только не до фанатизма, знаете, как нигилизм такой, все отвергает. Стоп, я ничего такого не сказал, нелогично. Но если есть сомнения, мы должны их убрать. Понятно, да? Тогда вы будете действовать, если вы это поверите. Если вы не поверите, вы все равно действовать не будете. Скажите, ну красиво говорят, но ведь не так в жизни. Это я вам говорю, жизнь именно так, как я говорю. Потому что я не говорю от чего? От себя. Я не сказал ни слова. Вам одни законы даю. Эти законы не я установил. Мой частный опыт их подтверждает.
Согласитесь. Но если вы придете на лекции кому-то, что там говорят? Я вот выяснил, я решил, моя теория. Частный опыт. Почему я ему должен верить? Врач, у которого я лечусь, да, у него нет, у него есть гуру, у его гуру есть гуру, у его гуру есть гуру. И он следует Писанию. И поэтому он так по пульсу говорит, твоей мамы то болит, у папы то-то. По моему пульсу, он говорит, болезнь родителей, потому что генами передается. Поэтому у тебя особенность это, поэтому то, поэтому ты должен 70 то будешь, там 60 то и так далее. Понимаете? Потому что он не опирается на... Его опыт позволяет ему использовать закон, правильно? Но закон-то он знает. Он не говорит, это мой закон. И я научился лечить гипертонию. Он такого не говорит. Мой гуру научил меня лечить гипертонию. Мой гуру. Согласно основному знанию, гипертония это из-за того, что огонь, печень, да-да-да, сосуды, да-да-да, тут давление, да-да-да, перегрев головы, да-да-да, и все понятно, все он как раскладывает, как будто про кондиционеры сказал про тело. Поэтому охлади голову, да, подыши, продыши, там пранаямы сделай, все, сними давление. Мы можем с вами, вот сейчас, допустим, мы надышали, нам тяжело, я вижу красные лица, это перегрев головы. Да, я в следующий раз могу вам охладить голову, дать элементарное упражнение, сразу почему, вау, как будто пробежались. Понятно? Знание золото. И теперь последнее, чтобы... я прошу вас, не делитесь этим сейчас. Почему? Догадайтесь. Ваша вера слаба, вы не все знаете. Вы скажете, что ли вам на уши повесили? И кто вам это скажет? Как мне этот вот бас-гитарист, который стал банкиром. Да ты что это музыка-то? Надо быть банкиром. Не надо. Понятно, да? Это наше таинство. Когда вы силу наберете, вы поделитесь. Но пока силы нет, вас легко сломить. Переломить, да? Это слишком альтернативное знание. Оно слишком сокровенное. И помните, да? Единицы что-то понимают в этой жизни. Единицы. К сожалению, мы же не против. Мы не говорим, что мы избранные. Пусть любой получит, правильно? Но факт, что большинству это не надо. И мы скоро, когда пройдем уровни сознания, мы выясним, почему большинству не надо. Вот тогда вы уже поймете, кому что можно, говорит, нет. Согласитесь, что надо говорить на уровне сознания. Но не будете же вы кошке это объяснять. А почему? Какое сознание у кошки? Еда. Затравку дать. И если человек, который перед вами, для него главное в жизни еда, что вы будете говорить о счастье? Для него счастье пожрать и все. Понятно, да? Не спешим. Хорошо, все, остановились.